канале Сестрички. Сегодня мы открываем пластилин Play-Doh черепашка. Что ты, Снежана, откроешь? Всем привет! И милая пони. И еще мы открываем... Сладкие подушечки Сини Мини с миньонами. Да, игрушка. Так что открываем мы вот это. Давай ножнички. Давайте я помогу. Ага, Давай. добре. Посмотрим, что у нас там такое. Это там игрушка. Какой там миньончик у нас? Він закапаний. Закопанный, далеко спрятанный. Да. Ну, сейчас сюда принесем тарелочку. Ой. Миньончик, ты где? Где наш миньончик? Все, я его уже вижу. Поп. Что нам попалось? Поп. Давайте забираем эти сладкие подушечки. Маленький поп. Ксения помогала открывать, а Снежана ищет сладкие подушечки. А уже тут прям сладкий. Так, все равно запакованный, смотрите как. Да, еще раз ножнички. Тут надо открывать и открывать. Ага, 2 раза. Или можно... Подожди, мы еще миньончика не посмотрели. Да. Ой! Це поп. О, смотрите, какой смешной с гитарой. Ха! Зараз це... Зараз скажу, хто це. Це Пиу-пиу-пиу-пиу. Стюарт. Это Стюарт? Музыкант, смотри. Що? І Классный. він віддає Стюарт. музику. І він Ниже. віддає музику. Давайте. Подушечки вкусные, сладкие, классные. Дивіться, музика йде. Я граю на гітарі. Мальчики. Все, пусть здесь стоит. Поверни его сюда лицом. Так, она у нас младшая, мы ей уступим очередь. Давай открываем милые пони. Вот такой у нас пластилинчик Play-Doh от фирмы Hasbro. Милая пони. Так, сейчас мы откроем. Я сама. Подожди, тут еще одна, видишь? Ну-ка, доставай своих поняшек. Пластилин. Подожди, не спеши. Пластилин упаковка. А я Вот, пластилин достали. О, у Пинки Пай, вот что. Ну-ка, давай рассмотрим наших красивых поняшек. Вот такая вот, да? Тут у нас идут штампики, смотри. Можно А сейчас посмотрим. зробити хоч що. Тут у нас такие подковы, шарики можно делать. Подковы и шарики получается. Сейчас будем пробовать. Такая поняшка. А ну може подивитися? Посмотри. О, Давай. тут 2 копити. Да. І одна А это искорка. Twilight Sparkles. Да, это Twilight Sparkle. Искорка. Ей, де? Ой, а вот смотри, у искорки нету колесика, у нее печатка такая. Ага. О. Дай подивитися. Мама, куди? Давай. Ну, как тяжело открывается. Вот, смотри, пластилинчик. Сейчас будем делать. И фиолетовый для искорки. Мама, я вже буду ліпити. Давай попробуем. Что у нас тут на коробочке нарисовано? Как их так вот лепить, волосики делать. А давай попробуем сначала сделать из Pinkie Pie колесиком вот так вот, как они делают. И штампики. Вот такие. Мама, допоможеш? Давай. Я буду іскорку. Добре? Угу. А я Пінкі Пай. Так, оно не вынимается само. Какой он мягкий, интересный такой. Ага. На, сделай печаточку. Сделай печатку. Добре. Давай. О! Ну-ка, показывай. О, классно. Смотри. Класс. Смотри, Снежка. Я вижу. Классно. Так, а давайте тогда Pinkie Pie тоже что-то сделаем.
Ти ж Копита. робить їй прическу, Угу. а я їй скільки роблю теж прическу. О, надо мне розовый чуть-чуть. Снежа, дашь мне розовый? Да. Чуть-чуть. Это богато. Беги. Так, смотри, сюда положим. И сейчас сделаем вот такую вот колесиком. Колесико такое. Ой, застряла. Получилось? Да. Смотри, получилось. Класс. На, можешь сама попробовать. На, и ты попробуй колесиком. Что это, фиолетовый уже сюда приклеился. Покажи, что у тебя получается. У меня Да. вот такое получается. У меня получается чуть-чуть волоса у искорки. Угу. Классно? Смотри, как у снежаночки получается. Вот так. А он так пахнет? Пластилин этот, да? Как пахнет? Смотрите, его не съешьте. Не съем. И правда, він як будто виноград пахнет. Ой, у меня расцепился. Ну вот А здесь. меня не хочет играться с красивым. Хочу. Сначала я повешу искорки корону. А эти печатки, наверное, можно вырезать и на голову им клеить, как корону или как что-то такое. Дай мне искорку. Ну-ка, надо как-то так, наверное, засунуть и лишнее убрать. Попробуем так сделать. Чем нравится этот пластилин хороший, тем, что оно легко снимается, не прилипает к вещам так. Угу. Ну. И особенно к миньону. Ну-ка. Смотри, вот так неплохо для начала. Сейчас еще розовую сделаем Классный челочку. миньон. А ну можна подивитися, як це робиться? Так, класно. Смотри, вот так классно. Мам, как у суши сильная паста. Да. Вот Тільки такая ще с там є челочкой. біле. Меня, наверное, хочет новую одежду. Угу. Ну, сделайте ему. Смотри, какая челочка вышла. Смотри, сейчас с этой стороны надо сделать. Просто сюда берешь, вот так вот, ложишь побольше, а лишнее снимаешь. Вот так. А як розовий? Просто сверху полосочку, я думаю, так можно. Ага, я поняла. На, делай дальше крылышки, хвостики. Ага. Просто сверху так его придавливай побольше. Ты все сделала? А с другой стороны сделала? О, еще с другой стороны, Снежка. А ну покажи нам, как получилось пока что. Как нам Снежана сделал. Вот, смотрите, как красиво. Умничка. А теперь еще с этой стороны. Давай. Пинки Пай. Это твоя любимая Пинки Пай? Да? Да? А за что ты ее так любишь? Бо вона любить веселитися і праздник робити. А я люблю праздник. Молодец. А ты, Ксюша, какую пони любишь? Rainbow Dash. Rainbow Dash любишь? А почему ее любишь? Бо Потому вона что... такая смелая, радужная и особенно доверчивая. Доверчивая? И поэтому ты любишь? Да. Золотые детки. А я люблю желейки. И рарити любишь тоже? Я их двою. Две. Мам, я хочу этот кружок. Давай. Ксения, как у тебя успехи? Нормально, иди пока. Давай, давай, выдавливай, так чтобы узорчик было видно. Ой-ой-ой, у меня застрял хвостик. Як его вынет? Покажи, дай. А, он сейчас, ой-ой, выпадает, смотри. Ой, слушай, может быть его надо так, смотри, оно делается, видишь, такая вот полосочка. И ты его придавила, вынула, и теперь можно его на эту сторону приклеить, смотри, и он получается с узором. Видишь, как классно, прикольно. А мы не догадались сразу. Ну, тогда его надо аккуратно туда вдавливать, чтобы полосочки не смазались. Как-то так. А хвостик мы сейчас давай ножничками достанем.
Вообще лучше, конечно, использовать какие-нибудь лопатки для пластилина. Мы их потом поищем, у нас где-то есть дома. Смотри, какой красивый. Классно. Ты любишь розовый? Да? Какой такой яркий розовый, да? Да. А давайте сделаем миньончику какую-то прическу смешную. О, да. Да, я миньончик. Банана, банана. Так, что тебе сделать? Какой большой. Что бы тебе такое интересное О, сделать? смотри. Ого, класс. Смотри. Сейчас мы ему что-нибудь придумаем на голове. Ты чё? Да, давай. Я как раз хотела сказать, давай какую-то смешную прическу сделаем ему. Вот так. Я хочу так сделать ему такую шляпу. Ой, ломается. Это такой чубчик у него. Снежанка, дашь мне? Такой розовый? миньон-кексик. Да, я Смотри, сама. миньон-кексик получился. Дочка нам сейчас сделает формочку. Хочешь улиточку, да, делать вот эту? Ну давай. Давай, показывай нам, как же это делается. Сейчас нам Снежаночка даст мастер-класс. Ну, Ксенечка, Ксенечка, Снежаночка, давай. А, достаешь? Еще нет? Ага, ты так хитренько достаешь. Вылазь. О, вылезла. Ну-ка покажи нам улиточку. Класс. О, вот такая улиточка. Умничка, Снежаночка, молодец. Теперь Ксюшенька нам сделает еще одну формочку. Бджилки. Давай бдилку. Синица, синица. Перестаешь клей и вынимай. Что получится? Девка. Ну как? Ух ты, какая красота. Теперь я. Давай теперь дальше ты. Это божика. Давай, делай божью коровку. Что теперь ты делаешь? Это кто будет? Божика. Божья коровка? Ну давай. Вырежем. Ну-ка, покажи нам. Умничка, Снежана. Возле тебя положим твои, да? Да. Кого будешь убити? Я буду рибку. Добре. А я буду жабу убити. Я і жабу буду убити синій. Угу. Боже, то есть. Розовая? Да. Ну, Буде як вона. Угу. Ну-ка, Ну Ксюшенька, что, что там Ксюшенька делает? Ой, рыбка. Молодец, теперь я. Подожди. Сейчас мы рыбку достанем. Хвостик чуть-чуть. Ну ничего. Все. Ну-ка покажи нам рыбочку. Угу, какая красивая. Поделаешь? Жабку. Давай, зябку. Зябку, зябку. Давай. Ёзевая будет зябка. Да. Давай. Вам нравится играть этим пластилином? Да. Хороший, да? Да. А чем он вам нравится? Что в нем такое интересное? Ну что я? Мягкий. А Если будем брать твердый, мы не сможем лепить принцессу. Ага, и вы еще принцессы будете скоро лепить в следующем видео. Да. Принцессы Дисней. О, все, получилось? О, яка жабка. Треба її перевернути. Така ква. Розова жабка. Ква. Скажи. Чиз? Чиз, красуня. А теперь Ксюша. Что теперь Ксюша делает? Я уже сгубила. Что это, стрекоза? Да. Ну-ка покажи. Вот.
Посмотри на каучинку. Посмотри на черепашку там. Каучинку. Посмотри туда. Посмотри. Вот это? Вот эту хочешь? Ну давай. Ну только правильно поверни к ней. Смотри, сейчас другая стоит. Вот эту. Вот так вот. Теперь давай, дави. Достань мамины пальцы. Давай, дави. Ривненько давай. Вот так оно интересно вылазит. Во, класс. Вам нравится? Да. Вот держишь прическу уже Ага. пошла. Черепашка. Из этого можно что-то интересное делать. Такие бантики для принцесс. Или язык для лягушки. Сердечко. На, вставай. Ну давай. Да что я тебя почти сама слушаю. Ну, смотри, как лезет сердечко вылазит. Ого, какое! Ну-ка. Вот, сердечко такое. Я думаю, что его можно будет разрезать и получится много сердечек. Интересно. Вот такой. О, красота. Девочка. Так, сейчас попробуем звездочку выдавить. Что из этого у нас получится? Ух ты, какая такая звездочка. Ну, до конца не будем выдавливать. Мам. Спасибо, зайчик. Такая вот. О, можно в цветочек. И вот так вот выдавливаем. Ух ты! Девчонки, как красиво, смотрите. Такие макароны. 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 Сейчас тебе покажу макароны. Так. Видите? Макароны. Ну, еще тут у нас есть много разных форм. Вот такие разные, интересные. Будем прощаться. Да. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайк. Всем пока. Пока! Пока-пока.